Как вы все знаете, камины очень красивы, но совершенно не годятся как постоянный источник отопления жилища по причине своей неэффективности и неэкономичности. Отопительные печи наиболее эффективны и рациональны с точки зрения отопления дома, но не такие красивые и эффектны, как камины. Поэтому о том, как можно объединить красоту каминов с эффектностью печей, мы с вами более подробно будем говорить сегодня в этом выпуске. Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Сегодня мы с вами будем обсуждать преимущества и недостатки существующих обогревательных каминов. Как вы все знаете, камин — это очаг открытого огня, который создает особую атмосферу в комнате, то есть уют, тепло и спокойствие. Чаще всего устраивает камин в садовом домике. Здесь он имеет особые преимущества. Холодное сырое помещение можно очень быстро прогреть пламенем камина, а застоявшийся воздух в считанные минуты уйдет через трубу, и комната прогреется и провентилируется. Камин может служить не только для отопления, но и для украшения жилища. Это вызвало необходимость соблюдения оптимальных параметров и создания таких конструкций, которые удачно вписывались бы в общий интерьер всего дома. Устройство камина должно быть простым, поэтому каждый практически садовый любитель сможет справиться самостоятельно с сооружением камина. Чтобы выбрать тип камина для своего жилища, необходимо знать их достоинства и недостатки. Значение имеет сам открытый огонь, его притягательные свойства, служащие украшением интерьера жилища, особенно вечером. Ввиду малой теплоемкости камин быстро растапливается, поэтому его целесообразно использовать в периодически посещаемых помещениях, например, в садовых домиках, то есть там, где есть достаточно места для таких сооружений. В то же время необходимо знать, что камину присущи многие недостатки. У него, например, низкий тепловой КПД, примерно 10-15%, а это объясняется тем, что в открытый проем попадает в 10-20 раз больше воздуха, чем требуется для горения дров. Воздух забирает часть тепла и уносит его в дымовую трубу. Если необходим постоянный обогрев помещения, то камин надо постоянно топить, а это, как вы знаете, требует большого количества дров. Во время топки камин обогревает лучистым теплом только видимую зону. Для устранения всех этих перечисленных недостатков камины всегда совершенствовались и продолжают совершенствоваться. Поэтому все чаще появляются печи, имитирующие камины. То есть по функциональным возможностям они остаются печами, у них высокий КПД, но по внешнему виду имитируют камин. И дальше, во второй части этого видео, мы с вами поговорим более детально о таких печах, имитирующих камины. На своих экранах вы видите самую обыкновенную печь, имитирующую камин, которая выполнена из обыкновенного керамического кирпича под расшивку швов. С передней стороны, прямо посередине, расположена ниша для хранения дров, так называемая дровница. Дровница имеет арочный свод, а это придает ей больше притягательности и схожесть с камином. Вместо обыкновенной стандартной чугунной печной дверцы, печь-камин имеет совершенно другую загрузочную дверцу, то есть как у камина. Так как это настоящая отопительная печь, то КПД у нее довольно высокий, а значит она экономична и помещение обогревает довольно хорошо. Стены печи выполнены из простого керамического кирпича под расшивку швов, но при желании, если кого-то это не устраивает, их всегда можно облицевать диким камнем или, например, разноцветной каменной плиткой. Но на мой взгляд, чем проще, тем оно лучше. Но тут, как говорится, на вкус и цвет товарищей нет. То есть каждый выбирает для себя то, что ему больше по душе. В последнее время для сооружения печей каминов используют облицовочный кирпич. В таком случае печь более не нуждается в дополнительной отделке, а это позволяет сэкономить не только время, затраченное на строительство, но и средства. Строительство печей каминов особое место занимают топливники печей.
От размеров топливника, а также от качества его облицовки огнеупорными материалами зависит не только долговечность печи, но и ее экономичность. Поэтому далее мы с вами поговорим более подробно о том, какие бывают топливники печей камина и как их следует построить. Как вы все знаете, в зависимости от топлива различают топливники печей для дров, торфа, каменного угля и антрацита. Размеры топливника при этом определяются условиями, при которых обеспечивается полное сгорание расчетного количества топлива в камере сгорания. Дрова содержат много летучих веществ и дают при горении большое пламя, поэтому топливник печей каминов, рассчитанный для топки дровами, должен иметь большой объем топочного пространства. Топливник печей обязательным образом футируется огнеупорным кирпичом или огнеупорной плиткой толщиной в 3 см. Футировка – это защитная облицовка внутренней поверхности топливника, которая предохраняет стены топливника от действия высоких температур. В топливнике должно полностью сгорать топливо, не попадая в дымоход в виде несгоревших частиц или сажи. Высота топливника для дров, считая от уровня колосниковой решетки, должна быть от 80 см до 1 метра. При недостаточной высоте топливника дрова не будут успевать сгорать полностью, а летучие вещества в виде сажи и несгоревших частиц топлива будут забивать дымоход. Но кроме этого, печь с таким топливником будет неэкономичной, так как дрова не будут выдавать максимальное количество тепла при горении, на которое они рассчитаны. Максимальное количество тепла, которое способны выдавать дрова в процессе горения, зависит от их породы. В процессе кладки топливника колосниковую решетку нужно ставить ниже уровня топочной дверки, поэтому решетку заглубляют на один ряд кладки против нижней кромки топочной дверки. Теперь несколько важных моментов о том, каким должен быть под топливника. Под топливника должен иметь откосы и скаты к решетке для скатывания горящих углей. При установке колосниковой решетки между ее сторонами и облицовки пода из жаропрочных материалов оставляет деформационный шов размером не менее 5 мм. Этот шов обеспечит тепловое расширение колосников при нагреве. Верх решетки нужно располагать ниже кромки топочной дверцы, не менее чем на 3 см. Этот защитный барьер устранит опасность выпадания горящих углей из печи. Теперь выскажу несколько слов по поводу приготовления глиняного раствора. Дело в том, что глиняный раствор – это основной строительный материал прикладки печей, и от его качества зависит долговечность самой печи. Обыкновенная глина является вяжущим материалом, используемым для приготовления раствора прикладки печей. Прочность и качество кладки в значительной степени зависят от жирности и пластичности глины. Тощая глина имеет в своем составе до 30% песка, жирная от 2 до 3, а средняя по жирности до 15%. То есть в зависимости от количества песка глина может быть жирной, средней и тощей. Для приготовления раствора сперва нужно определить жирность глины. Потом в зависимости от этого смешать с песком в определенных пропорциях и добавить нужное количество воды. Как видите, процесс этот трудоемкий и требует времени и опыта для приготовления глиняного раствора. Поэтому в целях упрощения работы печных мастеров сегодня различными кирпичными заводами выпускается готовая к употреблению обыкновенная или шамотная глина. На вид эта глина напоминает цемент. Она также продается в высушенном измельченном виде.
как и цемент. Для использования при приготовлении глиняного раствора следует ее смешать с просеянным песком в пропорциях примерно 2 к 1, то есть к одной части глины добавить 2 части песка. И потом в эту смесь добавить чистую воду. Песок, применяемый в растворах для кладки печей, должен быть без примеси ила, растительных остатков и других включений. До приготовления раствора песок нужно просеять через сито с маленькими отверстиями. Для приготовления глиняного раствора лучше всего использовать песок, который является продуктом разрушения горных пород, то есть горный или овражный. Речной песок, имеющий закругленные частицы, менее пригоден для кладки печей. Зерна горных песков имеют угловатую форму и шероховатую поверхность. Они обладают лучшей сцепляемостью с глиной. Мелкозернистый песок в чистом виде для приготовления раствора непригоден. Такие пески следует смешать в определенных пропорциях с крупнозернистыми. Глиняный раствор разрушается под воздействием влаги, поэтому он непригоден для кладки фундаментов и дымовых труб над крышей. Эти части печи выполняют на известково-цементном растворе или чисто на песчано-цементном. Кладка дымовой трубы требует особого внимания и большой аккуратности. Некачественная кладка может послужить причиной пожара, так как дымовая труба транспортирует горячие дымовые газы, зачастую искрами. Для кладки дымовой трубы используют только самый хороший кирпич, без сколов и трещин, а также с ровными гранями. Если использовать кирпич с трещинами, то в процессе эксплуатации дымовой трубы эти трещины способны увеличиваться и разрушаться под действием горячего воздуха. Каждая печь должна иметь отдельный дымовой канал. Если подсоединить к одному каналу несколько отопительных устройств, расположенных на разных этажах, условия работы и будут не одинаковы. Чем выше дымовой канал, тем сильнее тяга. При одновременной топке двух таких печей, нижняя печь, у которой тяга сильнее, будет препятствовать свободному выходу дыма из верхней. Она будет дымить. Дымоходы следует располагать во внутренних стенах здания. Прокладка их в наружных стенах менее экономична и создает трудности при эксплуатации. Проходя через дымоходы в наружной стене, газы передают часть теплоты в атмосферу ввиду низкой температуры атмосферного воздуха. В процессе кладки дымовой трубы все швы заполняю очень тщательно густым раствором. Для возведения трубы ниже уровня кровли используют обычно глиняный раствор, так как он не разрушается под воздействием высокой температуры, уходящей в атмосферу дымовых газов. Участок трубы над кровлей обязательно выкладывают на цементном растворе или на сложном известково-цементном растворе. При этом швы кладки не должны превышать 5 мм для глиняного раствора и 10 мм для цементного или сложного раствора. Для того, чтобы печь имела хорошую тягу, необходимо, чтобы внутренняя поверхность трубы была довольно гладкой. Такая поверхность получается при тщательном выполнении кладки с применением деревянных и металлических буйков и последующей швабровки стенок влажной тряпкой. На тягу дымоходов влияние оказывает высота и площадь поперечного сечения дымовой трубы. Оптимальная высота трубы для печей и каминов составляет 5-6 метров, считая от уровня тростниковой решетки или глухого пода. Для кладки труб, а также дымовых и вентиляционных каналов в стенах зданий применяют известково-песчаный или известково-цементный раствор, а головки дымовых труб выше кровли выкладывают на цементном растворе.
Наружные поверхности дымовых труб в чердачных помещениях затирают или оштукатуривают, затем белят. Толщина швов кладки на известково-песчаном или сложном растворе должна быть не более 10 мм. Дымовые трубы служат не только для отвода продуктов сгорания топлива в атмосферу, но и создают разрежение, под действием которого создается поток газов, то есть тяга. Сила тяги, возникающая в трубе, тем сильнее, чем больше разница между температурами уходящих газов и наружного воздуха, и чем выше дымовая труба. Чтобы усилить тягу, необходимо увеличить высоту трубы или повысить температуру уходящих газов. Наиболее рационален первый способ, так как увеличение температуры дымовых газов требует дополнительного расхода топлива. Но если температура уходящих газов довольно низкая, то они, газы, проходя по дымовым каналам, сильно охлаждаются и происходит конденсация водяных паров, содержащихся в дымовых газах на внутренней поверхности канала, что приводит к резкому ухудшению тяги. Высокая температура продукта сгорания также нежелательна, так как она обуславливает значительную потерю тепла, следовательно, снижение коэффициента полезного действия топлива. Сила тяги в дымовой трубе зависит также от погодных условий. В дождливые или туманные, а также пасмурные дни тяга ухудшается, в зимнее время улучшается, так как разрежение в дымовой трубе увеличивается. В летнее время тяга в дымоходах гораздо меньше, чем зимой, так как в жаркие дни разница между температурой уходящих газов и наружного воздуха невелика. Большое влияние на тягу оказывает скорость ветра. Даже при слабом ветре тяга в дымовой трубе, расположенной в зоне ветрового подпора, может прекратиться, а увеличение его скорости до 6 метров в секунду и более вызовет опрокидывание тяги. Дымовые газы поменяют свое направление на обратное и будут поступать в помещение. Поэтому зона ветрового подпора ограничивается условной линией, проведенной под углом 45 градусов в горизонтали от наиболее высокой части соседнего здания, горы или дерева. Поскольку высота дымовых труб оказывает значительное влияние на разрежение в дымовых и вентиляционных каналах, их необходимо располагать так, чтобы они как можно ближе выходили к коньку крыши. Качество выполненных работ по возведению топливника, печи или камина, а также качество кладки дымовой трубы имеет большое значение для правильной и долговечной работы этих устройств. Но, возвращаясь к теме сегодняшнего видеоролика, хочу добавить следующее. Не стоит рассчитывать на полноценный обогрев помещения в зимнюю стужу только с помощью камина. Камин прекрасно подойдет для отопления жилища осенью, когда ночью и днем уже прохладно, но до зимних морозов еще далеко. Или зимой, когда дом обогревается другим устройством, например, газовым котлом, камин вас порадует красотой и треском горящих дров. Но в любом случае выбор за вами, и исходя из вышесказанного мною, определиться с тем, что вам больше подойдет, камин или печь, имитирующая камин, вам придется самостоятельно. На этом все. Всем спасибо за внимание, жду ваших комментариев под этим видео. Не забудьте оформить подписку на наш канал. Встретимся в новом выпуске. Все материалы выложены на сайте стройвагон.ру.